Приветствуем в новогоднем выпуске Google Like. Сегодня не пришло ни одного актера, но зато мы собрали персонажей сна в летнюю ночь. Удачи. Что ты сказал? Забей. Погнали. Мы на урок опоздаем. Оливье. Оливье. Лайк. Типичный представитель, любитель салата оливье. Овощи варятся, потом режутся, закидывается майонезик. И им вот... нравится? Ему нравится. Это лайк. Если вы не хотите увеличиться раза в два, пожалуйста, не ешьте оливье или хотя бы заменяйте майонез на диетический. Ну, это как-то уже прошлый век. Запах оливье, лайк. Сухарики, три корочки, майонез и картошка. Это настоящее оливье. Песенка про 5 минут. 5 минут, Новый год стучится в дверь. 5 минут. Дон часов раздался вскоре. Старое голимое говно. Нет, лайк, конечно. Лайк. 5 минут. Вас не просили ее петь. Вам нравится лайк, не лайк. Лайк. Летит она по свету, я дарю вам бесед. В общем, мы вернемся к теме дискотек. Удачи. Новогоднее обращение президента лайк, потому что в новогоднюю ночь мы смотрим очень искреннее поздравление очень искреннего человека. У нас вообще-то царь, а не президент. Его смотрят все, но потому что вынуждены. Люди смотрят. Я вообще считаю, что мы не должны знать, кто наш президент. Не знаю, для меня это просто прерывание между голубым огоньком. Хлопушки, лайк! Конечно. Лайк, хлопушки, лайк! И у нас в семье принято... Хлопать. Это безоговорочный лайк. Они хлопают. Фейерверки, гитары, салюты. Не, ну в то же время дизлайк, да. Это не наша традиция, у нас погремушки. Вот у нас на Новый год, когда на Ивана Купалу, что делали? Это праздник, это настроение, это радость, это эмоции. Порох. Новогоднее украшение у нас... Украшение Москвы, это лайк. В этом году мне не нравится дизлайк. У меня сразу идея. Вместо звезды на Кремль елку или лицо Деда Мороза. Красиво. Фильм «Ирония судьбы». Его можно смотреть бесконечное количество Советский раз. Стиль. Где Костя Хабенский? Это лайк. Сергей Безруков. Константин Хабенский. Елизавета Боярская. Билайн. Гарик Бульдог. Его там нет. Новогодний корпоратив. Это лайк. Ну хорошо, все там собираются, пьянствуют. Люди пьянствуют. Деньги зарабатывают. Не корпоратив, а новогодний в баню. Вот это, ну, нормально. Очень формальное мероприятие. Какие корпоративы, мы сейчас в школе учимся. А Дмитрий научился пить 7 класса. Ну я школа. Уже не пью. Его за это любят старшеклассницы. Ну, говорят, очень просто. Приятно пахнет изо рта. Очень тяжелый год. Да. Ну, знаете, году нельзя ставить дизлайк, это было. Нет, а вот я поставлю дизлайк, очень хочется, чтобы этот год скорее закончился. Седовласы и снега смешались. Это плохой год был. Ну, неплохой, но... Для людей он был... Интересным. Интересным. Дизлайк это плохо. Это дизлайк. 2017 год лайк. Дизлайк. Лайк. У меня у бабушки в деревне много картошки в этом году. Мне кажется, это хорошо. Новый год еще не наступил, поэтому 2017 год может быть как лайк, так и дизлайк. Меня Дмитрий бросил. Может, переснимем? Дед Мороз. Хороший, в хорошем костюме, с хорошей подачей. С хорошим без перегара. Щетком, без перегара. В хороших ботинках дорогих. Статный. Без снегурочек. С хорошим посохом. Дед Мороз, это человек. Человек. Который выдает себя за божество. Это дизлайк. Лайк! Я люблю Дедушку Мороза, он всегда мне приносил Дед Мороз, все лайк, те подарки, Мороз, которые лайк. Я просила. Шампанское. Ну лайк, мне кажется, лайк. Праздничное. Лайк. Шампанское, конечно, лайк. Но только с черной икрой. Я люблю, когда все намешано. Водка, пиво, шампанское. Вот даже елка вот эта, понимаешь, я на нее смотрю, ну что за банты? Не настоящая, не русская елка. Иностранная елка.
И лица у нас не русские. И у тебя лицо не русское. И снимаешь ты людей не русских. Я блин, русский человек. Люди, дорогие мои, я поздравляю вас с Новым годом. Я желаю, чтобы вот глупых людей было в 2018 меньше, а умных больше. Больше уверенности в себе. Ищите новые победы, новые смыслы, цели, добивайтесь их. Чтобы вся ваша жизнь стала мечтой. Что ты сказала? Любите друг друга, будьте счастливы, будьте здоровы, самосовершенствуйтесь каждым днем. Мечтайте, не останавливайтесь, живите. И пусть у вас все будет хорошо. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом! С новым наступающим 2018 годом! Будьте счастливы! И главное, живите в свободе! С Новым годом! С новым счастьем! С новым успехом!